Здравствуйте все на канале Творческий сундучок. С вами Татьяна. Впереди у нас 23 февраля. Я решила сделать подарок своему мужу. Такой подарок, который он точно не ожидает. И будет для него сюрпризом. А это будет фартук. Он мне всегда помогает на кухне. И надеюсь, это будет для него веселой неожиданностью. Я взяла вот такие большие джинсы, я их разрезала. Вот этот кармашек нам точно пригодится, я так думаю. Вот, я вырезала заднюю часть. И сначала хотела вот этот шов оставить, но как-то посмотрела, это вот просто уж очень откровенные штаны напоминает. Поэтому я это вырезала и вот так выровняла срез, и эти две детали я соединю. А нагрудную часть я буду вырезать вот отсюда. Я распорола гульфик. Здесь имеется карман. Я его оставлю. Единственное, что я укорочу мешковину кармана. Размеры я не указываю, потому что мы все будем исходить из того, что у нас имеется в наличии, а также какого мужчину мы собираемся порадовать. Замеры несложные. Достаточно измерить от пояса и вверх, сантиметров 17-20. Комплекции у нас тоже у всех разные. И вот детали у меня сшиты. Шов я разутюжила, обработала швом зигзаг. Когда выкраивала, мне захотелось сохранить вот эту боковую строчку. И я выкроила с запасом ткани где-то в 1,5 сантиметра. И вот я ее завернула вот таким образом и вручную подшила. Также я сделала окантовку по низу. Если кого-то интересуют размеры, в средней части это вот 30 сантиметров, это половина, то есть 60 сантиметров. Общая ширина будет, это в средней части. В самой длинной части 45, а сбоку 40 сантиметров. Также я выкроила нагрудную часть. Так, скажу тоже размеры. Это где-то на 52-54 размер я делаю. В верхней части 23 сантиметра. В нижней 27 и 24 в высоту. Почему я это сделала, я покажу, там будет большая подгибка у меня. Также нам понадобится вот такая лямка. Ширина лямки я выкраивала, в крое было 7,5 сантиметров и в длину 70. И сейчас я вам показываю, как я эту лямку буду пришивать. С боков я сделала также окантовку. Выкроила вот такую деталь для обработки верхнего среза. Я ее положу лицом к лицу, к нашей детали. А лямочку я положу снизу. Вот так. И пристрочу все вместе. Перед тем, как при прошивании я вот эти края загибаю вот таким образом. И вот я пришила окантовочную бейку. С изнаночной стороны пришита лямка. Видите, края здесь завернуты сюда. Теперь я это выворачиваю.
вот так и начисто вот так прошиваю еще раз. Ну вот, я прошила. Видите, как выглядит, да? Теперь лямочки я отворачиваю наверх. Вот так. Скалываю. Девочки, я всегда скалываю. Если я не показываю, то это просто от того, что я спешу, наверное. Вот. И теперь я проложу строчку сверху. Вот эти места можно по дважды прошить. В качестве пояса я решила использовать родной пояс, потому что он по объему как раз подходящий. Пуговицу я убирать не буду. Вот эти шлёвки я уберу. А одну шлёвку я решила оставить. Будет как декоративный элемент. И вот теперь я беру нашу нагрудную часть, нашла середину, я ее совмещу с серединой нижней детали. И вот таким образом нагрудную часть отправлю вниз. То есть вот так, изнанка к изнанке получается. Середочки я зафиксирую. Вот так. Пояс наш будет располагаться вот таким образом. Шлёвку я отгибаю. Поясок тоже. И вот этот шов, край шва, я сейчас совмещу с краем наших деталей. И все три я вместе прострочу. Видите, да? По-моему, все понятно. Не получается у меня никак не отвлекаться. Ну вот, я прострочила, то есть к развернутому поясу, к одному краю мы пришили, нижнюю и верхнюю часть присоединили. Теперь нам надо вот таким образом застрочить еще разочек. И этот пояс у нас уже будет прошит по всей длине. То есть все, у нас края будут чистые. И здесь у нас будет тоже вот так прошито. Пояс пришит. У вас он может быть другим. Сделать на завязках. И можно сделать по этой выкройке женский фартук. На нагрудную часть можно пришить аппликации. Можно сделать вышивку. Но я пришила вот такую бирочку. Вот такой мужской фартук у нас получился. По-моему, это неплохой подарок. Если вам видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Я с вами прощаюсь. До скорой встречи.